Я знаю, що ви понад 10 років займаєтесь дослідженням такої теми як паразитологія. І сьогодні у вас хочу запитати, як ви вважаєте, чи дійсно що дуже багато захворювань у людини викликають саме паразити в нашому тілі? Да, так, це дійсно так. Если приведу Всемирной организации здравоохранения данные, они очень интересные. За год болеют только паразитами, одним из них это острицы, энтробиоз, вызываемые заболеваниями, 1,2 миллиарда. Около 900 миллионов болеют таким заболеванием, как анкилостомидоз и анкилостома. а мы будем говорить деле, про заболевания, какие могут возникнуть через то, что кто-то живет в людском теле, что это может быть? Заболевание, вот то, которое проявляется, оно может проявляться и кишечной непроходимостью, если это находится в кишечнике. Если это находится в печени или в почках, это может приводить к печеночной и почечной недостаточности. Если это находится в ткани головного мозга, это к эпилептическим состояниям различным может приводить. Если это попадает в сосуды, то в сосудах это могут быть инсульты, инфаркты. Че правильно я вас разумела, что человек может руками лечиться от какого-то заболевания, а на самом деле это все деятельность гельминта про какую людина даже не догадывается. Конечно. Даже врачам очень сложно определить маскировку этих паразитов, потому что они чаще всего настолько красиво э, уходят от ответственности, будем говорить, от того, что они не хотят уходить. У них есть присоски, у них есть э, сколиксы, они приспособлены ко всем различным ситуациям, то есть они присасываются, они прикалываются, они астматически питаются, они внутри в организме человека сами себя оплодотворяют. А вообще, какие самые широкие виды гельминтов живут в людском теле, и какие для нас найбільш небезпечними? Вы знаете, это вообще своего рода космос. Это выглядят они по-разному, своеобразная... У них, будем говорить так, и конструкция, и внешность, и состояние, и э, даже плодовитость. Э, они выживают только за счет плодовитости. И э, если одна только фасыла может выделять за сутки 7 миллионов личинок. Можете представить, его. одна. Просто. Самые наиболее распространенные, если можно взять, их где-то около 37 наименований, но выживают они только благодаря тому, что их много, и они сеят очень много. Много тысячными армиями. Просто плодовитость у них такая и очень легко созревающая. Геогельминты есть, биогельминты есть. То есть это очень широкий ассортимент. Но самое более значительное – коридос, волосоглав. Есть длинные лентицы, которые у нас есть и передаются через различных животных. Еще раз можете наголосить нам, какие наиболее такие поширенные методы заражения может быть? Все, с чем сталкивается человек, практически все являются и пути заражения через это. И в частности, это через продукты питания могут быть. В частности, через немытые какие-то овощи, фрукты. Затем недожаренное мясо, недожаренная рыба. У нас у каждого в семье есть кошки, собаки. И они все являются переносчиками. И какие -то знаки того, что кто-то живет в нашем теле? Многие живут даже без, бессимптомно. Угу. То есть они достаточно так не убивают своего хозяина, они же должны все время питаться. Если это массивно идет, допустим, заражение, то клиника более яркая. Если это единичные какие-то гельменты или какие-то паразиты, Клинику достаточно все-таки можно проконтролировать. Это слюнотечение, плохой сон, это зуд, это какая-то аллергическая реакция. Это в частности, если это, допустим, аскоридозное заболевание, аскориды, они обычно проявляются к осеннему, к октябрю, где-то конец сентября, месяцу mm -hmm. покашливанием легким. Бывает такое, когда э, появляется э, токсокороз, может личинка находиться в глазу, появляется какое-то препятствие, когда человек моргает, он чувствует, чувствует, что ему мешает что-то mm -hmm. внутри глаза. То есть это может быть как внешне, так и внутри, так и психологически. Паразиты настолько уникальны, они меняют настроение человека, психологию человека. Выборочность продуктов питания может проявляться. То есть они нами управлять начинают. Это просто враждующие речи. И теперь же мы имеем возможность каким чином вы вот эту проблему. Существуют медицинские препараты в которых огромное количество существует противопоказаний. И, к сожалению, очень много осложнений. Будем говорить честно, фармакология как таковая официальная, она появилась немножко больше чем 100 лет, как антибиотики и все остальное. А человек живет очень долго, тысячелетия. Поэтому существует природа. Природа, которая помогает человеку справиться. Я, например, как врач-паразитолог, э, пришла в Корол-Клаб только по той простой причине, что здесь есть комплексная, шикарная, э, очищающая программа и с углубленным антипаразитарным направлением. Сбор трав, которые сюда входят, они всегда были э, в течение тысячелетий э, по знанию человека в природе, и он пользовался и применял их такие как пижма, чистотел, лещерного ореха, кора муравьиного дерева. Остановлюсь всего лишь на нескольких таких вот основных продуктах. Вот есть такой поударка. Вообще это уникальное, э, противобактериальное, противовирусное. Э, И самое главное, что оно способно иммуномодулировать, то есть иммунитет модулируется иммунитет, восстанавливается. Там очень много различных заживляющих эффектов. В частности, есть такие паразиты, которые вызывают язвенное нарушение слизистой, язвенные процессы. Так вот, это один из продуктов, который помогает снять воспаление. Лишь черного ореха. Уникальный лист черного ореха, оттуда входит югнион. Это составляющая противопаразитарная чеснок. Здесь находится в одной капсуле это маленькое зернышко такое рисовое, туда входит именно чесночное масло абсолютно не раздражает ни печень. То есть чеснок немножко все-таки считается в том состоянии, в каком мы кушаем, он достаточно ядовитый для печени. А этот нет, потому что чесночное масло сюда входит Я является и противовирусным, и противобактериальным, и противогрибковым. Работает на иммунитет как иммунорегулятор. То есть, вот именно чесночное масло. Вот эти две баночки у меня. Это набор трав, апистопы, парафайт. Это многогранная программа, которая способствует на всех путях действия на этих паразитов. Mm -hmm. И на кишечной фазе, и на личиночной фазе, на ферментативной, на развитости, в частности, размножения. И есть еще вот такой Сильвермакс, это серебро, которое точно так же является против 600 видов бактерий, вирусов, грибков. И при этом это в наноформе, в той, которая не соли серебра, а именно э, то серебро, которое не вызывает каких-то осложнений. Это очень важно. Но я так зразумела, что в принципе у компании Coral Club есть продукты, из которых можно каждой леди индивидуально подбирать программу Конечно. антипаразитарную, так? Да. Как mm -hmm. и деткам, так и взрослым это очень важно. Насколько швыдку мы можем избавиться от паразитов, используя самые натуральные, природные компоненты? Будем говорить так. Вот этими продуктами за один день не справишься с проблемой. Люди хотят, как бы, 2-3 капсулы съел и, в общем-то, избавился от э, заболевания. Нет. То есть нам надо сделать так, чтобы не навредить. А не навредить это проходит в среднем... 21-30 дней. Программа антипаразитарная. И она глубоко хорошо помогает очищать уже организм на всех этапах. Я, например, рекомендую минимум раз в полгода проходить антипаразитарную программу. Можно раз в год, можно. Но я всегда говорю, ну дайте тогда полгода попитаться паразитом внутри вами, почувствовать комфортно, насколько вкусны или невкусны вы, а потом можете добавить себе вот такие продукты. Галина Петровна, на жаль, уже нет у нас часу, но э, я вам очень благодарна за то, что вы сегодня завитали до нас, потому что это действительно была, ну, мне кажется, очень важная информация. Благодарю вас за то, что есть возможность об этом говорить, Почему? Потому что сегодня, наверное, самое главное, это чтобы мы научились понимать. И научили своих детей понимать, чтобы дети могли быть здоровыми и давать здоровое поколение. Триває програма «Модне здоров'я», а в наших эфирах триває проект «Зміни себе за 90 днів» від компании «Корал Клаб». І просто зараз я готова вас познайомити вже із наступним учасником цього проєкту. Знайомтесь, це Дмитро йому 13 років. Він, як і усі діти, мріє скоріше подрослішати і розпочати самостійне життя. Але от останнім часом хлопці непокоїть його зовнішній вигляд. При вазі 100 кілограмів складно отримати визнання серед друзів, досягнути успіху у житті, а також бути здоровим, розмірковою діма. Но я хочу похудеть, хочу, чтобы меня какие-то женщины меня заметили, потому что я не хочу быть каким-то куском салом. И жирные долго не живут. Это я сам в интернете нашел. Незважаючи на свой юный век, Дима добрый разумеем. До величезных размеров его довела згубна звичка, звычка, їсти есть и до того же величезными порциями. Ох, я много чего люблю. Там тортики, пироженки там такие, шоколадные клеры, объедения. Когда я вижу в ларьках что-то сладкое, мне так и хочется что-то скушать это вообще. но ну, все любят кушать. И все-таки я подумал, что будет в будущем. Потому что я видел, как, как люди ну, болеют болезнями. За умовами проєкту, експерти із здорового способу життя визначають початкові параметри учасника, ставлять мету на перший місяць участі у проєкті і дають свої рекомендації. Діма, зараз ми тебе звісимо на спеціальних вісах і сделаємо тобі заміри. Встановись. Анна Сахацька. дієтолог, нутриціолог, експерт проєкту зміни себе за 90 днів компанії Колл Клаб. Твой вес на данный момент составляет 100 килограмм 500 грамм. 100 килограмм 500 грамм. Окей. Процент жира у тебя 25 процентов. Это для твоего возраста многовато. Рост мы твой знаем. 175 она уже называл, когда давал интервью. Костянтин Тернопольский. Эксперт из здорового способа житя. Эксперт проекту «Змены СБС за 90 дней» в компании Coral Club. Биологический возраст у Анна, тебя говорите. 29 лет. Это не очень... Радостная информация. Но я думаю, что через 90 дней все изменится в лучшую сторону. Ну что, Дим, на самом деле мы увидели твои реальные результаты на сегодняшний день. И у нас есть с тобой цели, которые мы сейчас еще сядем, отдельно проговорим, пропишем, что кушать, как питаться, какие привычки убрать, какие дополнить. Но как ты считаешь, сколько ты хотел бы отсюда убрать? Мне 80 килограммов сойдет. Чтобы осталось 80, правильно? Да, 80. 80. На 80 худить. ну, конечно же, мы не можем. Это нереально. Ну и будем работать над уменьшением вот этих параметров. Нам нужно уменьшить количество жира. Да. И, конечно, биологический, биологический возраст. Биологический возраст – это многовато для 13 лет. Димочка, мы с тобой сейчас поставили цели. Ты хочешь сбросить 20 килограмм. И я тебе позадавала уже много вопросов. И поняла, в чем причина твоего лишнего веса. А причины всего лишь три – это твоя еда, потому что у тебя есть переедание, гиподинамия, отсутствие нормальной физической нагрузки, и у тебя есть небольшие эндокринные нарушения. Итак, первый совет. Это водный режим 30 мл на 1 кг веса. И ты должен... Научиться пить воду. Научиться пить воду. И воду надо пить правильно. Мы тебя обязательно научим. Следующий момент ⁇ это твоя еда. Еда должна быть у тебя 5 раз в день. Это должно быть три основных приема пищи. Диету мы тебе составим полностью, уже практически составили. И два перекуса. И перекусы у тебя будут очень-очень вкусные. Это будут наши коктейли, это будут наши энергетические батончики. А дальше мы все это будем делать на фоне базовой программы «Детокс». И что-то такое тебе расскажет Константин. Ну что, вот такая вот коробочка «Детокс», она волшебная. Ты уже улыбаешься, наверное, предвкушение того, что будет. Я тебе расскажу сейчас, что здесь внутри. Давай посмотрим с тобой. Давай. На самом деле очень я очень кайфую от этой программы на этой программе у людей очень много результатов. Я думаю, тоже буду я кайфовать. я, я, я даже <laughs> не сомневаюсь. А, Во-первых, это вот такие вот пакетики, которые это японский коралл, который меняет свойства воды. Дальше есть продукт, это антиоксидант антиоксид, это антиокисление, да, то есть и это будет защита клеток, и опять же насыщать наши внутренние среды а, зарядом на минус 500, и твоя батарейка жизненная будет заряжаться, поэтому тво, твоя жизнь уже будет продлеваться, начиная с того, когда ты начнешь пить этот продукт. Это продукт H500. Дальше, это Coral продукт, который очень важен в нашем организме. Для почек или для печенки? Этот продукт, я тебе объясню сейчас для чего. На самом деле, это незаменимый продукт в рационе любого человека, начиная с первых практически дней, потому что азотин практически не синтезируется организмом, а но он участвует в процессе э, улучшения работы печени, желчно выводных путей. Э, он даже улучшает связь нейронов мозга между собой, даже умственную, умственное развитие и детки даже маленькие начинают быстрее развиваться и говорить. И один из продуктов детокса это ассимилятор, это фермент. Это одна капсула заменяет вот такую вот гору зелень. Тогда представь себе, что ты будешь есть очень много салата. Ого! Правда. Да, который, у нас так не достает. Я в первом эфире, если ты помнишь, говорил, что мы в день должны съедать примерно 50-80 килограмм пищи. Помнишь? Да, я помню. Мы этого не можем сделать просто физически, потому что наш кишечник и желудок просто этого не вместит. Взорвемся. Сто процентов. На самом деле это продукт, который помогает расщеплять продукты питания, усваивать и выводить плохое, оставлять хорошее. И тогда у тебя, в принципе, начнется нормализация всех процессов. Но и наши зрители за тобой будут наблюдать, и думаю, будет интересно, как же все-таки ты будешь меняться. Поэтому к этому отнесись серьезно, поставь цели. Да, я очень сильно за себя возьмусь. Только ты пообещай сам себе что ты реально поставил, как то вот цель, которую ты поставил, ты можешь добиться только ее сам. Мы тебе будем помогать, мы тебе будем рассказывать, мы тебе будем направлять, мы тебе будем звонить и спрашивать, как ты дела. Поэтому за тебя никто, кроме тебя, не сделает. Да, это я знаю. Итак, давай подведем итоги. Coral Detox – это продукт, который очищает лимфу, очищает ткани. И эти два продукта выводят водорастворимые токсины с твоего организма, и эти два продукта выводят жирорастворимые продукты с твоего организма. И мы добавим тебе еще два продукта. Это очень сильные и очень качественные бактерии. Называются они суперфлора. Это пробиотики с пребиотиками. Для того, чтобы у тебя лучше работал кишечник. И продукт лимфлоу, лимфостимулятор. Для того, чтобы у тебя не было отеков, они у тебя есть. И мы хотим запустить тебе лимфу. Это да. канализация нашего организма. И тебе будет намного легче в программе детоксикации. И мы уже через месяц готовы сделать следующие замеры и посмотреть на твои результаты. Во-первых, мне очень трудно пойти в спортзал, бо мне лень. Лень это у каждого человека. Во-вторых, ну, мало есть. Это тоже такая зависимость у меня. Ну, конечно, я стараюсь. У меня только эти два две причины, в какой мне очень трудно. Надіюсь, що я похудію. І стану удачним чоловічкам. Долучайтеся і ви до проєкту зміни себе за 90 днів. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами була я, Вероніка Ухолкова. Пишіть нам на нашу електронну адресу, що зараз бачите на екрані. Долучайтеся до нас у соціальних мережах. Ну, а я вам бажаю усього найкращого і обов'язково будьте здорові. Пошуках невероятно. Асус.